пожар. Всем привет! Это влог снова. С вами Лера Мэй, Диана. Ну, всем привет! И Ксюша. Понятно. Короче, мы нашли пожар. Вот это большой прям. Там никого нету, но... Блин, мимо. У меня такие чувства были, что на мне сейчас кто-то ползает. Майский жук, Лера. О, прям. Ой, ёпта. Пошли. Здесь горочка, сбежать с горочкой. Мы побежали. Там до свидания. Влог будет очень маленький. Очень-очень. Только 4 минуты. Я передумала, этот влог будет намного больше, чем 4 минуты. Потому что я просто удалила сейчас видео, те, которые я уже выложила в YouTube. И вот. Ксюша волнуется за пожар. Горит, если горит, вот потому что Кирилл захотел тоже сделать. А что мне ничего? Она ничего. Они сказали 3 дома. О, смотри. Машина припарковалась. Там пожар. Да. Смотрите, да, там пожар. Да. Такой красивый пожар. Никто даже не смотрит на него. Чудо. Такой большой. Да, реально, он большой. Пошлите. Подождите. Смотрите, какая красивая. Ну, погоди. Съела такая. Вот эти А мне? дрова надо поджечь. Да. Поджигаем. Сейчас подвигает ворона. Не-не-не. Ворону подвигает. Все. Ворону подошли и как гранату кинули. Впечатление. Смотрите. Загадка. Хотя не загадка, это уже отгадка. Почему лето холоднее весны? Вот в комментариях пишите отгадку. Угу. У нас реально лето холоднее весны. У нас весна была как лето. Они просто местами поменялись. Эй, кто напишет правильный ответ в комментариях, тот попадет в следующий видеоролик. Да. Тот попадет в следующий видеоролик. Точно. Точно. Если правильный ответ напишет. О, все, смотрите. Красивая, да? Угу. Хочешь, Лера? Да. Понятно все. Спасибо. Вторая. Ну блин, ну я хотела. Это и третья. У меня есть коробочка. У меня есть маленькая коробочка. И так почти каждый день. Палец такая облизывает. Палец вкусный вообще. Палец вкусный. Ты какой палец? Понюхай. Ты все равно замазывай. Рекламировать Баду. Лай, что он крутой. Но это не точно. Лезет. Ща. Вы не заслужили рекламировать Баду. А что такое Бада? Баду. Ну, а что это такое? Это сайт знакомств. Господи, я потом на видео покажу Ксюше на лицо.
Арбузик. Вы понимаете, какие вы сейчас слова говорите? Я знаю. Я поняла. Лера, закрывай марки. Ой, что у нас похолодало. Да ладно. Прохладно. Да, прохладно. Ну да, прохладно. Вот пинга. Ой, можно, пожалуйста, Дянины пальцы оближи. я падала. Кстати, если упала бы, Ксюша взяла бы. А, нет. Моя сиренька. Вера, закрывай марки машин. Где ты это нашла? На земле? Да. А это на дереве. Я такой не Не, ем. ну логично. Не порти жизнь деревьям. Че такая грустная? На земле Диана, ты сегодня цветочная. Я тебе расскажу. Ты цветочная сегодня. жри. Диана, ты цветочная? Ты в курсе? Кто верит? Я. Что это съем? Я. Короче, я это сейчас съем ради вас. Она будет... Но потом, если на этом видеоролике наберется 8 лайков, 8, с 2 твоими подписками, я съем целую грозбичку сирени. Тум-тум-тум. Я все съела. Не отводи на камеру. Кисло? Тепло? Не вкусное. Она реально съела. Вот красивая сирень. Она белая. Она розовая. Да? Диане плохо, еще стошнит, походу. Сиренька за сиренькой. Самая крутая машина в мире. Сиренька сгорает последней. Ой, Диана, смотри. Самая крутая машина. Могилка. Нет, тут цифра 2. Да вы надоели со своими двойками. 2 на смерть. Прохладно. Чуть не видно. А потом съешь вот это? Могу. Ты поднеси, я сейчас ее даем. Там говно съешь? Ксюша. Да можно. Диана. Я плохую. Шляпка висит. Я пошутила. Я могу... Сейчас будет вторая часть этого влога. И да, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Пока, сейчас будет вторая часть. Я откопала